коробочка. Вы расскажите нам поподробнее, что он может, вот данный аппарат, для чего он предназначен? Предназначен для резки и гравировки практически любых материалов, не металлов. Убеждаемся в том, что у нас все помещается, все прекрасно, замечательно, и мы можем уже запускать. Мы можем нажимать старт. Это вот у нас Да, зелененькая верно. кнопочка. Все верно. То, что на нем можно сделать, можно перечислять бесконечно. Сразу готовый бизнес, да, условно? Вот. Абсолютно верно. Готовая продукция без клея.